Ваш комментарий, если Спасибо. хотите, в отношении территориальной громад. Вы знаете пана Комов, и когда, и когда развалили союз, мы делали территориальные громады. Я лично делала на Русанке, бегала, собирала людей и была, работала в территориальной громаде. И пан э, Комов э, делал свои территориальные громады. И все это было, и все это есть, и все это было. Мы сегодня говорим о том, что нам надо реанимировать в комитете финансовой банковской деятельности, реанимировать комитет и работать над нашими земельными бонами. Если их не выпустили, Кармазин знает, что были выделены деньги, ездили люди, он сам не говорил, ездили в Италию или куда там с этими деньгами, как ваучера нам выдали. Все это было, все это надо сегодня понять, и когда у меня будет лежать земельный гор, тогда у меня выникнет нормальное право, потому что не приедет сюда китаец, или не приедет россиянин, или уже новый мальчик 18 лет, уже который подрастет, то я ему должна подарить эту землю, потому что это уже наши правнуки, это все, это уже другое поколение, о которых мы должны думать об этих делах. Если нам требует 50 миллионов, и они кахались, им за кахание платили деньги, то пусть они думают землю обеспечить из своих поем. У них слишком много земли. Поэтому Конституция, это все хорошо, у вас хорошая подготовка к Конституции, но нам сегодня надо что делать.